Сегодня льготные цены на любовь. А у меня нет патронов. Студенческий. Пошла на. Да пошла ты на. Блядь. Прости, дорогуша, ты на нуле. Секс по любви – это вульгарно. Согласен. Это, блядь. Да можно мне пройти, но я не хочу. Да уйди от меня. Может, я вообще, вот, в конце концов. Может, я гач люблю. А ты тут стоишь, блядь. За патроны мне предлагаешь. Пока.